Дон, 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 дон. Вот вторая часть. Какая вторая часть? Третья часть. Она будет очень много частей. Минимум 5. Да давай, сей. Ты чё? Я не могу ждать. Куда? Куда? Но не морскими, а воздушными. Мы сейчас находимся с тобой на моем воздушном дирижабле. Слева от него есть вот такой вот небольшой островок, летающий остров, можно сказать. Вот. Стоит там. Да сидь ты уже! Воздушный. Видишь, сколько там островов? Да, все. Ну как вам этот плод? Наконец-то мы поехали с ним. Ну посмотрите просто, эта штучка держится в воздухе. Это чудо, шмарха юда. Он хочет, не знаю, сделать какую-то будку для них уже сразу поехать, а не ждать его 5 минут или час. Да, посмотрю, что могу открыть. Да ничего не могу открыть. Мне нужно сколько там. Я хочу купить вот это на 200 золота хочу. Да. Я что-то еще другое не хочу. Какие-то радужные блоки. И по времени вот эти блоки не очень, говорят, очень ценные, не хорошие даже. Я хочу с моим другом вот это заспазвонить. Какой заспазвонить? Какой засаживать? Заспазвонить. Ну вы понимаете, видите, это какой-то кран, как будто, видите, держит меня. Еще. Все видят мой след, но потом пропадает как-то. Бабочка гигантская, вот это да. Смотрите, бабочка. Бабочка, вы видите, там бабочка летает. Огромная. Может, ты уйдешь, скалолаз ты? Скалолаз. Сейчас пройдет немножко монтажа. Ой, ой, беги! Прячься, мамочки дорогие! Ой, музыка, мы забыли музыку. Меня раскрыли уже. Беги, мамочки! Чего? Я не понял. Умер я. Умер! Мама дорогая. Я пойду в белую команду. Давай, смогу в белую. Давай. Я буду ему отвечать. Да, не хочет. Видимо. Ребята, если хочет, может на каком-то Диня на Диа можно посмотреть очень крутые ролики. Там будем делать мини-гейм. Пока что там один ролик, но он не крутой даже. Вот. Вот, поговорили. О, я тут, со мной здоровый.
Я хочу в белую команду, как мне попасть. Я сказал Дин, чтобы ролики с другой музыки на свой YouTube канал не ставила. Вот. Вот такими огромными цепями. Да. Я тоже как позже роблоксер. Или как Робзи. И сюда вот эту ставлю. И сюда это. Сюда крестик, это ставим. Сюда вот это. И сюда вот это. Я буду вместо нее твоя невеста, честно. Вот я хочу где-то сюда поставить вот этот стол. Пока что забудем. Вы знаете, как делают в ТикТоке? Вот так. Я вот так сделала, моя моя толпа вперед. Пой. Тын, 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 дун, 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 тын, таран, дан, дан. Как я выжил, я не понимаю. Вот это мы пропустим. Если появился в этой белой комнате. Вот. В белой команде. Может, он тоже зайдет в белую команду. Даю ему. Чего? Я не смогу. Куда? Все, за эту буду держаться. Поехали! Ребят, меня выкинули! Ля-ля-ля! Ля-ля-ля-ля! Ля-ля-ля-ля! Я только снимаю... Нет. 7 минут я снимаю. Мамочки. Захожу в желтый баг. 100 лет пройду, пока буду сжимать. Давай. Сколько буду... Ну, наконец, что-то появился в желтой команде. Ты меня не обманешь. Я смогу поесть в своей команде. И я хочу одно купить. Вот одно. Вот одну штучку. Вот одна штука. Ну, вы знаете, такую одну штучку. Магазин где? Берем вот эту штучку. Она мне нужна. Сейчас. Очень сильно. Очень. Я хочу вот что построить. Ну, ты знаешь. Ставлю вот сюда эту штуку, сюда эту штуку, сюда эту штуку, сюда. Да, вот эту штуку. А сюда вот эту штуку. Может, ты уйдешь? Должно взять мы вот это. Вот. 8 минут. Ну, можно поснимать. Если он видит, что я сейчас строю, ну, навряд ли. Он видит, что я строю. Значит, сюда поставлю одну палочку. На нее вот это. И вот. Я потеряла 30. Ставлю. И я должен поставить его сюда. Конечно же, мне казалось, Somebody wants to be my boy. Вот. я очень сильно ошибалась. И эта штучка может контролировать вот эту. Ребят, если вы набираете сюда 10
или 15 или 100 лайков, тогда выйдет новая часть, но только на Дини Уэллонахском. Всем пока и всем удачи! Подожди. Тын-тын-тын. Таран-дан-дан. Та-на-на. Дан-дан-дан. Тан-тан-тан. Тан-таран. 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 Что, хочешь еще посмотреть?